Всем привет! Вы на канале Дело мастера боится. Вот наступила осенняя пора сбора ягод, которые называются виноград. У нас уже собрано вот такое количество большое винограда. Здесь сорта Изабелла, есть немножечко Молдова, также Кадрянка и Аркацетели. Сегодня я расскажу вам о том, как можно из этого винограда сделать хорошее, вкусное, домашнее виноградное вино. Для начала нужно его тщательно оборвать. Обрывать желательно в сухую погоду, когда уже дожди все прошли, на улице похолодало и виноград полностью созрел. Уже его начинают потихонечку есть пчелы и осы, значит уже время собирать виноград для вина. После того, как мы собрали, теперь необходимо тщательно его обобрать, удалить лишние листики, гнилые ягоды, подсохшие и те, которые испортят вкус вина. Это очень работа, конечно, тщательная, кропотливая, но она стоит того, чтобы сделать хорошее вино. Для этих целей я использую иногда жену, которая мне помогает это делать. Но после этого мы приступим к его измельчению. Значит, нужно использовать пластмассовую тару, ни в коем случае не алюминиевую, не оцинкованную, потому что даже при незначительном количестве этого металла возможно окисление кислоты, которая находится в винограде, и выработки вредных веществ, которые нам не понадобятся для здоровья. Это очень вредно. Собираем сюда каждую ягодку и после этого будем ее давить обычной толкучкой для картошки. Начнем эту кропотливую работу. Обрываем каждую ягодку. Вот они. И все, что гнилое, давленное, некрасивое, выбрасываем в отдельную емкость для того, чтобы тему отправить на компост или отдать прочим животным, курям, живности. Вот начнем работу.
После того, как мы перебрали виноград от гребней, вот он у нас в таком виде уже чистый, красивый, готовый. Нам необходимо его измельчить. Измельчить желательно так, чтобы косточки не измельчались, потому что может дать горчинку потом в вине, и что будет очень плохо для вкуса. Я иногда использую небольшие объемы, обычно за вилку для картошки, но если объемы побольше, как у нас сегодня, используется обычная дрель небольшой мощности, на которую установлен венчик для замешивания шпаклевки цементного раствора, который применяется в строительстве. Венчик необходимо брать такой, чтобы он имел острые, не очень острые, а плоские стороны и средний диаметр. Желательно, чтобы было сделано с нержавеющей стали и не имело никаких вредных присадок к металлу. Берем венчик, высыпаем в кастрюлю виноград. Берется высокая кастрюля или другая емкость, чтобы не было разбрызгивания давленного винограда по комнате. И с помощью венчика проводим измельчение. Вот так вот. Получается вот такое сусло из давленного винограда. Теперь остается только оставить в этой кастрюле сусло для брожения. Шапка будет подниматься, сверху накрываем тряпочкой и крышкой. И помешивать не меньше 2 раз в сутки, для того, чтобы смешать шапку с основным суслом и не было бактерий. Продолжим работу. Ну вот, прошло 5 дней, и сусло с мезгой, которое мы оставляли в бутыле, перебродило. Печатка упала. Теперь я эту всю мезгу суслом перелил в кастрюлю и приступим к выдавливанию мезги от сусла. Для этого я обычно использую обычную сетку из-под овощей и фруктов, которая продается на базарах. Это очень хороший фильтр для отжимания мезги от сусла. Также обычный использую сеточку для макаронов, для фильтрации. Это будет уже для окончательной фильтрации у нас.
Используем эмалированную мыску, потому что здесь желательно не использовать алюминий и обычный крашеный металл, потому что это может вызвать коррозию, окисление и повлияет на вкус вина. И используем крышку с этой же кастрюли, она тяжелая, массивная, она нам понадобится в качестве пресса сверху. Приступим к работе. Для начала берем сеточку и вливаем в нее мезгу с суслом. Важно, чтобы наша мыска не переполнилась выше краев, меньше разлилась вещей. Сетка тормозит усыпание мезги, и это очень удобно. Вот так отделяется мезга от сусла. Теперь отдельно ложим мезгу. А сусло с помощью мелкой сеточки вливаем в ведро. Ведруем сеточкой окончательно, чтобы меньше оставалось частиц кожуры и косточек. Можно помочь или рукой, и любым инструментом, чтобы сеточку почистить. После этой процедуры у нас видно полуготовое вино. Теперь сюда необходимо добавить сахар, хорошенько перемешать и поставить в бутыля под гидрозатвор для брожения. И после того, как перчатка сдуется гидрозатвора, приступим к следующему этапу добавления сахара на второй этап. Ну вот, прошло 4 дня, когда мы поставили вино для брожения в бутыль. Мезга уже здесь выдавлена из сусла. Осталось только само сусло. После того, как она постояла буквально сутки, началось бурное брожение, перчатка надулась и бродила до сегодняшнего дня. Вот прошло 4 дня, перчатка сдулась. Что же необходимо делать сейчас? Теперь необходимо разобраться, хватит ли нам сахара, который остался в вине, для вкуса, который мы предпочитаем. Для этого что нужно сделать? Берем, снимаем перчатку, аккуратненько, чтобы не порвать. Видно, что на ней остатки дрожжей, которые имеют консистенцию, как у пластилина. Поэтому перчатку нужно будет перед использованием следующим помыть или использовать вторую перчатку. Я использую перчатку, а сверху на нее, для того чтобы она не слетела, обычное резиновое колечко из-под
самоката, камеры или резинки для волос. Тоже вполне подойдет. Теперь что же делаем дальше? Сняли гирозатвор, берем резиновую шлангочку длиной около 1,5 метра. Я использую шлангочку из пищевой резины и на конце для удобства установил тефтолитовую трубку. Это необходимо для того, чтобы она нужна для того, чтобы аккуратно снимать вино с образовавшегося осадка в случае, когда уже нужно будет его сливать. Теперь берем прозрачное ведро, бутыль установлен уже на возвышенности на стуле, ведро ставим на пол или на стул и начинаем слив вина. Для этого опускаем трубку шланга. Обязательным условием является то, чтобы конец шланги находился выше уровня ведра. И тогда по закону Ньютона будет идти хорошее давление. И делаем небольшое разрежение с помощью рта. Вот вино пошло. Я чувствую по вкусу, что сахара немножечко маловато. Я люблю полусладкие, наша семья, вина, поэтому добавлю еще примерно 50 грамм сахара на 1 литр вина. В данном бутыле 22 литра примерно вина, поэтому необходимо слить 1/3, у меня в ведре 8 литров, и добавить туда количество сахара пропорционально объему вина в этом бутыле. Так как у нас 20 литров, значит необходимо добавить 1 килограмм сахара в нашем случае на весь бутыль. Поэтому этот килограмм сахара мы разбавим в ведре 8-литровом, в котором есть партия вина, и хорошенько размешаем. Видно, что мошкара летает вокруг вина, она очень это дело чувствует. И, честно говоря, в осенний период очень мешает в доме своим присутствием. Неприятно, не кусается, но неприятно. Вино сливаем с такого расчета, чтобы килограмм сахара вместился в это ведро. Это примерно литр жидкости, поэтому ведро до конца не наливать, для того, чтобы было место для сахара. Берем сахар и помещаем килограмм сахара в это вино. Желательно брать немножечко больше сахара, потому что по личному опыту всегда он больше переигрывает спирт и получается немного кислее, чем хотелось бы. После этого я беру обычную лопатку и перемешиваю до полного растворения сахара в вине. После того, как сахар растворился в вине, необходимо его также с помощью трубочки слить обратно в бутыль. Но для этого уже наоборот, бутыль мы ставим на пол. А ведро со сладким вином остается на столе.
И также с помощью шлангочки с трубочкой проводим слив вина в бутыль. Вот наше вино. Бутыль. Здесь необходимо следить, чтобы излишек вина не вылился с бутыля. Наливать нужно не под самый край, а желательно где-то на 5 сантиметров ниже, потому что при бурном брожении будет выделяться пена, которая потом попадет в нашу перчатку, и она будет как бы ее склеивать. Резина может раствориться, потерять свои свойства. Так как мы добавили сюда килограмм сахара, следовательно, вина будет на литр больше, и излишек, который останется, я собираю в отдельный бутыль и в дальнейшем просто-напросто подливаю. Уже после того, как мы будем снимать с осадка, этот резерв вина пойдет для дополнения бутыля под самое горлышко, потому что контакт с воздухом недопустим длительный. Итак, вино сладкое, оно в бутыле. Предварительно мы перемешиваем палочкой дрожжи, которые осели на дно бутыля, а также сладкую часть вина с несладкой. После этого опять же одеваем перчатку гидрозатвора на горловину бутыля и закрепляем резинкой, чтобы она не улетела. Теперь в таком положении оставляем бутыль примерно на неделю, на 10 дней, в зависимости от того, с какой скоростью будет происходить брожение и как быстро перчатка сдуется. После этого, когда она сдуется, опять пробуем вкус вина. Если он устраивает, то начинаем с помощью этой же трубочки сливать с осадка. Это будет дальше наше видео. А если оно будет мало сладкое, необходимо будет также добавить еще сахара, сделать ту же самую процедуру. Следует помнить, что сахар нужно засыпать так, чтобы его было не очень много, потому что при излишке сахара, возможно, дрожжи погибнут от того, что, как принцип варенья, засахарится, и наше вино не получит допустимое количество спирта, будет нестабильное, очень сладкое, приторное и неприятное. Поэтому лучше добавить много раз по небольшой партии сахара, и потом оно будет полностью выиграть и получит свой спирт, чем сразу же кинуть туда 3 килограмма сахара по 300 грамм на литр, и оно у нас после этого перестанет играть и превратится в просто сладкий сироп, который никак не является вином. Следующий этап у нас будет слив вина с осадка и упоривание его в погреб на дальше отстаивание. Там уже будет видно. Посмотрим, что же будет дальше.